아, 명절에 이렇게 또 함께 예배를 드리니까 일단 너무 감사하고 또 행복합니다. Большая благодарность Богу за то, что даже в праздничный день мы можем преподнести Богу богослужение, и поэтому я очень счастлив. 예배를 드리면서 명절을 지내야 힘이 나는 것 같아요. Кажется, только тогда, когда мы преподносим богослужение, даже в праздничные дни, мы обретаем силу. 예, 오늘 말씀의 제목은 산자의 하나님이라는 제목입니다. Тема сегодняшнего послания – Бог живых. 자, 이 말은 무슨 얘기냐면 영적으로 살아있는 사람에게만 하나님은 의미가 있다. 이런 의미겠죠. То есть, что это означает? Что только для духовно живых людей Бог имеет значение. 그러니까 영적으로 만약에 죽어 있다 그러면은 하나님에 대해서 또 하나님이 나와는 아무 상관이 없다 이런 말입니다. Это значит, что духовно мертвые люди вообще не имеют никакого отношения к Богу. 그래서 오늘의 가장 중요한 내용은 뭐냐면 내가 영적으로 살아있다는 게 도대체 뭘까? 이 부분을 좀 점검할 필요가 있는 거죠. И поэтому сегодня самое важное, нам нужно тщательно проверить, что же значит духовно живой человек. 종교는 어떤 신을 믿는 걸 종교라고 하잖아요. 그 종교가 왜 만들어졌을까요? Вот религия тоже говорят, что они верят в Бога, но на самом деле для чего были созданы эти религии? 뭐 인도에 가면 힌두교가 있고 또 저기 중동에 가면 모슬렘이 있고 또 우리나라에도 불교가 있고 또 기독교가 있잖아요. 근데 어떻든 이 종교가 만들어진 것은 왜 만들어졌을까? 이걸 좀 알아보셔야 돼요. В Индии есть индуизм, вот в странах Средней Азии есть мусульманство, в Корее есть буддизм и христианство. Нам нужно задуматься, для чего вообще была создана религия? 쉽게 말하면요. 답답해서 만들어진 겁니다. Но если проще говорить, то люди создали религию из-за тяжести на своей душе. 그러니까 인간이 자기가 노력해서 또 자기 능력이 뭐든지 다 할 수 있다. 그러면 사실 종교는 존재하지 않았을 거예요. 답답한 데서 만들어진 것이 사실 종교입니다. Если бы человек имел уверенность в том, что своими силами, своей способностью он может все сделать, тогда не было бы места религии. Но поскольку на душе человека есть тяжесть, поэтому была создана религия. 그래서 종교의 시작은 뭐냐면 사람이 답을 찾으러 가는 거예요. 그래서 뭔가 내가 이 답답함을 해결하려고 몸부림을 치면서 만들어진 것이 종교입니다. Начало религии заключается в том, что человек постоянно ищет какой-то ответ. И поскольку на душе человека есть тяжесть, поэтому, прилагая все усилия, старания, он создал такую религию. 자, 그러면 기독교는 뭘까요? Тогда что такое христианство? 사람들은 기독교도 종교라고 생각을 하거든요. 근데 사실 기독교는 종교가 아니고 복음입니다. Люди также считают, что христианство – это одна из религий, но на самом деле христианство – это не религия, это благая весть. 그러니까 기독교는 인간이 답답해서 찾아간 게 아니고요. 하나님이 인간에게 찾아온 것이 복음입니다. А благая весть – это не то, что человеку было тяжело на душе, и он создал. Благая весть – это то, что сам Бог пришел к человеку. 그래서 이 종교와 복음은 근본적으로 출발점이 약간 달라요. И поэтому в корне начало религии и благой вести сильно отличается. 그래서 종교는 탐구하는 겁니다. 종교는 막 노력하는 것이고 수행하는 겁니다. 왜? 찾아가는 거니까요. 그래서 답을 찾아야 되니까. 그 종교에는 인간의 아주 노력, 수고, 열심이 기본입니다. В религии человек сам ищет ответ, и поэтому основной частью в религии является то, что человек постоянно что-то ищет, прилагает усилия, совершает какие-то усердные действия. 그래서 종교에는 여러 가지 규칙과 규범이 많아요. Поэтому в религии очень много различных правил и постановлений. 근데 복음은 정반대입니다. А благая весть – это полная противоположность. 하나님이 인간을 찾아왔기 때문에 이 복음은요, 그냥 우리가 뭔가 수고, 노력을 전제하지 않습니다.
А в благой вести Бог сам пришел к человеку, и поэтому в благой вести нет места труду человека или стараниям человека. 복음은 은혜고 또 복음은 선물이다 이렇게 표현합니다. Благая весть – это благодать, это Божий дар. 그래서 만약에 우리가 복음을 정확히 모르고 신앙생활, 교회를 다니면 이게 종교가 돼버려요. И если мы будем ходить в церковь, вести верующий образ жизни, не зная точно благой вести, тогда мы станем жить религиозной жизнью. 그래서 복음 모르고 신앙생활하면 많은 규칙에 대한 이야기를 하게 돼요. 뭘 지켜야 된다, 뭘 하면 안 된다. 이런 규범에 대한 이야기를 자꾸 하게 되는 겁니다. А если мы будем ходить в церковь, не зная благой вести, будем вести верующий образ жизни, не зная благой вести, тогда мы будем постоянно сосредоточиваться только на правилах и постановлениях. У нас будут постоянно какие-то нормы жизни. 그러니까 성경을 봐도 복음의 관점을 이해 못하고 성경을 보면 종교로 빠져버립니다. А также, читая Библию, если мы не будем смотреть ее с евангельской точки зрения, тогда мы непременно впадем в религиозный образ жизни. 그래서 오늘 본문에 나오는 내용 중에 24절에 보면 예수님께서 말하기를 너희가 성경도 하나님의 능력도 알지 못하고 오해하였다 이렇게 나오거든요. Ключевые стихи, 24. «Этим ли приводитесь вы в заблуждение, не зная Писания и не силы Божией?» 그러니까 성경을 보고 오해를 해버리면 종교가 돼버려요. То есть, когда мы читаем Библию, и у нас есть недопонимание, тогда вся наша верующая жизнь превращается в религию. 유대교가 종교가 된 이유는 성경을 오해했기 때문입니다. А почему иудеи начали жить религиозным образом жизни? Потому что они имели неправильное понимание Библии. 모슬렘도 사실은요, 구약 성경을 오해해서 만들어진 종교입니다. А мусульманство также создали религию, потому что имели неправильное понимание относительно Ветхого Завета Библии. 자, 성경의 핵심을 우리가 찾아내야 되거든요. Нам же с вами нужно познать ядро благой вести. 요한복음 5장 39절에 성경의 핵심을 이렇게 말하고 있어요. Иоанна 5:39. Посмотрите, что здесь говорится про ядро Библии. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄로 생각하고 성경을 연구하거니와 이 성경은 곧 내게 대하여 증언한 것이다 이렇게 나와요. Исследуйте Писания, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне. 그러니까 성경을 연구하는 목적이 뭐냐면 영생을 얻기 위한 건데 그 영생을 얻는 방법이 노력, 열심이 아니라는 거예요. 예수가 누구인지를 아는 것으로 된다는 거예요. Для чего мы изучаем, исследуем Библию, Писание? Для того, чтобы иметь жизнь вечную. Но чтобы это познать, мы не должны прилагать какие-то усилия, старания, потому что сам Иисус говорит об этом. 근데 영생을 얻고 싶은데 방법을 그리스도가 아닌 다른 것으로 적용하게 되면 종교가 돼 버리는 겁니다. И поэтому, если мы желаем обрести жизнь вечную, но используем не метод Иисуса Христа, а что-то другое, тогда начинаем жить религиозным образом жизни. 그 대표적인 사람들이 오늘 본문에 나오는 사두개인들이에요. В ключевых стихах сегодня говорится, что представителями такой жизни были саддукеи. 자, 오늘 본문은 18절부터 사실 읽어야 되는데 제가 길어서 뒤에만 읽은 거예요. 18절 한번 볼까요? Сегодня мы с вами должны были прочитать с 18 стиха, но очень много стихов, поэтому мы не стали все читать. Но давайте сейчас вместе прочитаем 18 стих. 시작을 이렇게 합니다. 부활이 없다 하는 사두개인들이 예수께 와서 물어 이르되 이렇게 나옵니다. Здесь говорится, что пришли к нему саддукеи, которые говорят, что нет воскресения, и спросили его. 자, 이 사두개인들은 왜 부활이 없다고 했을까요? А как вы думаете, почему саддукеи не верили в воскресение? 그 이유가 그 밑에 쭉 나오거든요. Если ниже прочитайте, там причина есть. 이스라엘에게는 아주 독특한 풍습이 하나 있었습니다. В Израиле была одна такая особенная традиция. 그러니까 그게 뭐냐면 씨 사상이에요. 후대에 대한 그 강렬한 요청이 유대인들에게는 있었어요.
Это идеология передачи семени для того, чтобы было потомство. 그러니까 오늘날로 말하면 이건 도저히 이해가 안 되는 문화인데 그 시대에는 그 상황이 그래서 있었던 겁니다. Сегодня, конечно, это вообще такая традиция, обычай не поддается разумению, но в то время это было. 자, 예를 들어서 형제가 7명이 있다고 합시다. Давайте вот представим, есть 7 братьев. 근데 제일 큰 형이 이제 결혼을 한 거예요. Старший брат женился, 근데 이 형에게는 반드시 필요한 게 뭐냐면 후대가 나와야 돼요. и поскольку он женился, то главное для него было оставить после себя потомка. 근데 만약 이 형이 후대를 보지 못하고 죽었어요. Ну вот давайте представим, что у него не родился ребенок, но он не оставил потомка и умер. 그럼 반드시 그 집안에는 후대가 필요하기 때문에 그러면 이 첫 번째 그 장손의 부인은 둘째 그 아들하고 관계를 맺어서 후대를 만들어야 돼요. И поскольку вот этот брат старший должен был оставить потомка, но не оставил и умер, поэтому у них была такая традиция, что вдова этого брата должна была выйти замуж за его младшего брата, чтобы восстановить семя. 뭐 이런 경우는 간혹 있었겠죠. 그런데 이제 이 사두개인들은 이런 풍습을 이걸 이용해서 예수님께 어떤 질문을 했냐. 그래서 아들들이 7명이 다 죽었는데 다 후손을 못 봤어. 이 큰 며느리가 7 형제와 다 결혼을 했는데 이 7 형제가 다 아무도 아들을 못 낳고 다 죽었다 하면 자, 그리고 나서 이들이 만약에 부활한 이후에 이 부인은 누구 아냅니까? 이런 질문이에요. Ну, конечно, в то время, может, было и такое, но саддукеи, они что? Они применили это, использовали это против Иисуса, и они пришли к нему и говорят, вот если вдова первого брата также вышла замуж за второго, за третьего, за четвертого, и также не осталось семени, потом все они умерли, то после воскресения чьей женой она будет? 이건 그 시대에 독특한 그 시대적인 문제입니다. 왜냐하면 그때 당시는요, 이렇게 전쟁으로서 많이 죽고 그리고 그 아이들도 질병 때문에 일찍 죽고 하니까 이 가문이 이어지지 않으니까 이런 풍습이 있었단 말이에요. 근데 이런 풍습을 이 사두개인들이 악용한 겁니다. 예수님을 난처하게 만들고. 자, 그러면 이 여자는 누구 아냅니까? 그 천국에 가가지고 따져봐야 될 거 아닙니까? 근데 이 복잡한 이야기를 얘기하면서 하는 얘기가 이게 말이 안 되니 부활은 존재하지 않는 겁니다. 이런 식의 논지를 핀 거예요, 사두개인들이. Вот в то время, значит, была такая вот особая проблема. Заключалась она в том, что были постоянные войны, поэтому мужчины умирали, также дети заболевали различными болезнями, умирали, и поэтому не было потомства, не оставалось потомков. И поэтому вот саддукеи, они начали злоупотреблять этим и пришли к Иисусу и говорят, после воскресения, чьей женой она будет? И поэтому они говорили, что нет воскресения. 자, 이 사두개인들의 논리의 가장 큰 함정은 뭐냐면 세상의 풍습과 질서를 영적인 세계를 설명하는 기준으로 삼았다는 것입니다. То есть в чем была западня саддукеев? То, что духовную истину они использовали для того, чтобы показать вот все, что мирское. 많은 사람들이 신앙을 어떻게 해석하냐면요. 자기가 알고 있는 것, 자기가 경험한 것, 자기의 문화적인 그 수준 가지고 영적 세계를 분별하고 판단하는 경향을 갖고 있다는 거예요. Есть такие люди, которые, смотря на свой уровень, на свое культурное образование, судят о духовном мире. 모든 사람들이 이 사두개인 같은 그런 관점을 가지고 있어요. 자기 수준에서 해석을 하는 겁니다. Большинство людей находятся на уровне саддукеев. Они все пытаются объяснить со своей точки зрения, со своим уровнем. 그 예수님이 뭐라고 대답했냐면요. 25절에요. 사람이 죽었다가 살아날 때는 이게 내세에 대한 천국에 대한 이야기입니다. 장가 가는 것도 아니고 시집 가는 것도 아니다. 하늘에 있는 천사들처럼 되는데 무슨 결혼 관계를 거기다가 비유하면서 나한테 말하냐. 그러니까 이게 영적인 세계를 네가 전혀 모르고 있구나. 이렇게 얘기를 하는 거죠.
В 25 стихе Иисус говорит о загробной жизни. Он говорит: «Ибо когда из мертвых воскреснут, тогда не будут ни жениться, ни замуж выходить, но будут как ангелы на небесах». И Иисус говорит саддукеям, что вы совершенно не знаете духовный мир. 그러니까 우리가 이러잖아요, 얘기하잖아요. 천국 가면 부모님을 알아볼까요? 뭐 이런 얘기하고 뭐 이런 거 다 우리의 육신의 수준에서 자꾸 질문하는데 그런 게 아니라는 거예요. Вот некоторые люди говорят, что когда попадут в Царство Небесное, встретятся ли там со своими родителями, это значит, что все мы вот смотрим только с плотской точки зрения. На самом деле это неправильно. 사도 바울이 고린도전서 15장 44절 49절에서도 이렇게 설명을 합니다. 1 Коринфянам 15:44 Павел также объясняет это. 자, 44절에 이렇게 설명하고 있어요. 육신의 몸을 심고 신령한 몸으로 다시 살아나고 육의 몸이 있는즉 또 영의 몸도 있느니라. 이렇게. Сеется тело душевное, воздает тело духовное. Есть тело душевное, есть тело и духовное. 그러니까 내가 육신의 몸을 가졌다고 해서 영의 몸하고 육신의 몸이 똑같지 않다라는 거예요. То есть он говорит, несмотря на то, что у меня есть тело плотское, но духовное и плотское тела разные. 아니, 예를 들어서 곤충도요. 군뱅이가 나중에 나비가 되면 군뱅이의 모습과 나비 모습은 완전 다른 거예요. Ну вот посмотрите на насекомых, да, например, бабочки. Сначала они развиваются в коконе, а потом становятся бабочками. То есть посмотрите, какое различие в их развитии. 이렇게 모양이 완전히 달라지는 건데 어떻게 그걸 육신적인 것 수준을 가지고 영적인 걸 자꾸 대비시키려고 하느냐 이런 이야기를 하는 거거든요. Образ бабочки, он совершенно меняется после полного его рождения. И поэтому здесь говорится, как вообще можно сравнивать плотское и духовное. 49절에서 이렇게 얘기합니다. 우리가 흙에 속한 자의 형상을 입은 것 같이 또한 하늘에 속한 자의 형상을 입으리라. 49 стих. «И как мы носили образ перстного, будем носить и образ небесного». 그러니까 우리가 육신적으로 내가 좀 생긴 게 마음에 안 드는데 나중에 부활해서 천국 가서 이 모양이면 어떡하지? 걱정하지 마세요. 전혀 다른 모양으로 바뀔 거니까. Но есть люди такие, которые при жизни переживают, что они такие некрасивые, и они думают, было бы хорошо, чтобы в Царстве Небесном я был красивым. Ну, это вообще неправильно, потому что после воскресения мы будем совершенно в другом образе. 제가 아는 어느 목사님이 농담 삼으더라고. 아, 나 대머리인데 부활해서도 대머리면 안 되는데 그러던데 그거 전혀 다른 형태의 몸이 된다 이런 말이에요. Один знакомый пастор, он говорит, вот было бы хорошо, чтобы в Царстве Небесном я не был лысым, потому что он сейчас лысый. Но мы не должны даже думать об этом, потому что после воскресения в Царстве Небесном мы рождены будем совершенно в другом образе. 자, 이건 무슨 얘기일까요? Что это вообще значит? 이 사도계인들은 사실은 이 사람들은요, 제사장을 하는 사람들이고 성전에서 일을 하는 사람들이고 이스라엘 백성들의 영적인 지도자라고 하는데 사실은 영적인 세계에 대해서 완벽하게 모르는 사람들이었다는 거예요. Саддукеи на самом деле были священнослужителями, они несли свое служение в храме, также передавали слово верующим, но на самом деле они совершенно не понимали духовный мир. 그러니까 영적인 세계를 모르면 영적 문제들 알 수가 없는 거죠. А человек, который не понимает, что такое духовный мир, он не может понять, в чем заключается духовная проблема. 그러니까 영적 문제라는 것을 이해할 수가 없는 거예요. 그러면서 어느 날 자기 인생은 망하는 거죠. Такие люди совершенно не понимают, в чем заключается духовная проблема, и поэтому однажды их жизнь приходит к падению. 자, 이런 사람을 가리켜 성경은 뭐라고 하냐? 죽은 사람이다. 이렇게 표현한 겁니다. А что Библия говорит про таких людей? Библия называет таких людей мертвыми. 그래서 27절에 보면 하나님은 죽은 자의 하나님이 아니요 산 자의 하나님이다. 이 말을 할 때에 이런 사두개인들의 영적 상태를 염두에 두고 한 말인 거죠. 27 стих. «Бог не есть Бог мертвых, но Бог живых». Иисус сказал эти слова, говоря о духовном состоянии саддукеев. 영적인 법을 하나도 인정하지 않는데 어떻게 하나님이 너와 어떤 관계가 있겠냐 이런 말이죠. То есть что Иисус сказал? Если вы не понимаете духовный мир, тогда Бог вообще какое отношение имеет к вам? 자, 그 이야기는요 단지 이 사두개인을 두고 한 말은 또 아닙니다.
то эра слова не относится только к саддукеям. 이것은 오늘날이 똑같아요. 에베소서 2장 12절을 한번 읽어볼까요? Сегодня происходит то же самое. Давайте откроем с вами к Ефесянам 2:12. 그때에 할 때 이 그때는 뭐냐면 너희의 영이 죽었을 때 그 얘기입니다. 그때에 너희는 그리스도 밖에 있었고 이스라엘 나라 밖의 사람이고 약속의 언약들에 대해서는 외인이요 세상에서는 소망이었고 하나님도 없는 자이더라. 이렇게 나옵니다. Что вы были в то время, то есть в то время, когда вы были духовно мертвыми, без Христа, отчуждены от общества израильского, чужды заветов обетования, не имели надежды и были безбожники в мире. 그러니까 영이 죽으면 하나님과는 아무 상관이 없는 거예요. Духовно мертвый человек не имеет никакого отношения к Богу. 자, 그래서 가장 중요한 건 우리의 영을 살리는 것이 가장 중요하다. И поэтому самое важное – это оживление нашего духа. 자, 우리가 부활 신앙을 가졌다는 것이 무슨 의미겠습니까? Что значит иметь веру в воскресенье? 자, 오늘 본문은 이 부활이라는 걸 가지고 지금 사도계인과 예수님이 이제 서로 이렇게 대화하는 거거든요. Сегодня в ключевых стихах говорится о разговоре Иисуса и Саддукеев о воскресении. 그러니까 부활한다 이 말은 쉽게 말하면요, 인간은 영적 존재라는 것을 전제로 한 얘기예요. А что значит воскресенье? Это значит, что человек – это духовное создание. 그러니까 인간이 영적 존재라는 게 이해 안 되는 사람은 부활이라는 말이 와닿지가 않습니다. А человек, который не понимает, что человек – это духовное создание, он вообще не понимает, что такое воскресенье. 창세기 1장 27절에 이런 말씀이 있어요. Бытие 1:27. 하나님은 자기 형상대로 사람을 창조했다 이렇게 나오거든요. Бог сотворил человека по своему образу. 그러니까 인간은 처음부터 영적인 영역을 가지고 영적인 존재로 창조됐다 이 말이죠. Это значит, что с самого начала человек был создан, сотворен духовным созданием. 그래서 인간에게는 두 가지 생명이 있는 거예요. У человека есть два вида жизни. 육적인 생명도 있고 영적인 생명도 있는 겁니다. Плотская и духовная. 그래서 이 두 생명이 인간에게는 있는 거예요. Две жизни в жизни человека есть. 그래서 육은 설사 한계가 있어서 죽는다 하더라도 영은 죽지 않는다는 거예요. Плоть, конечно, имеет предел, плоть умирает, но дух не имеет предела, не умирает. 그 영은 반드시 지옥이든 천국이든 부활하게 돼 있다라는 겁니다. Дух человека непременно воскреснет и попадет в рай или в ад. 그러니까 가장 어리석은 사람이 뭐냐면 영혼이 존재하지 않는다라고 믿는 사람이에요. Самый глупый человек это какой? Который не верит в то, что у человека есть дух и душа. 그런 사람들이 하는 말이 뭐냐면 죽으면 끝이야 이렇게 얘기하는 사람이에요. Такие люди говорят, что после смерти конец. 인간은요 죽음으로 끝이 아닙니다. Смерть человека это не конец. 인간은 또 다른 시작이 죽음과 함께 또 다른 시작이 시작되는 거예요. После смерти начинается новое начало. 또 인간이 죽으면 뭐 다른 동물로 태어난다. 말도 안 되는 소리입니다. 인간이 다른 동물로 태어나지 않습니다. Есть люди, которые говорят, что после смерти человек рождается в виде животного. Человек не может родиться как животное. 인간의 영혼이 귀신이 된다. 이것도 말이 안 되는 소리예요. Также есть люди, которые говорят, что человеческая душа превращается в бесов. Это вообще не поддается разумению. 인간의 영혼과 귀신의 영혼은 서로 다른 겁니다. Потому что душа, дух человека отличается от души, духа бесов. 성경이 분명히 그에 대해서 설명하고 있어요. Библия конкретно объясняет об этом. 귀신의 영은 타락한 천사를 말하는 겁니다. Что значит душа, дух бесов? Это грехопадший ангел. 인간의 영혼은요, 이 공중을 떠다니지 않습니다. Человеческая душа не находится где-то просто в воздухе. 반드시 천국이든 지옥이든 가게 돼 있다라는 거예요. Непременно она попадает в Царство Небесное или в ад. 그러나 이 세계를 믿지 않는다면 그 영혼은 지옥 가는 것이 정해져 버린 거예요. А тот, кто не верит в духовный мир, то такой человек непременно идет в ад. 그래서 우리가 부활신앙을 갖는다라는 것은 영적 사실을 안다는 겁니다.
Если мы с вами имеем веру в воскресение, это значит, что мы знаем духовные факты. 그래서 영적 사실을 안다는 것은요, 그야말로 정말 심각하고 중요한 영적 문제를 안다는 얘기와 같은 겁니다. А если мы с вами знаем духовные факты, это значит, что мы знаем, в чем заключается самая серьезная духовная проблема человека. 세상에는요, 과거로 설명할 수 없는 신비한 일들이 많이 있습니다. А в этом мире есть очень много мистических событий, действий, которые наука не может объяснить. 무속인들의 그러한 노력, 또 무속인들이 보여주는 신비한 일들 실제하는 겁니다. То, что показывают шаманки, их вот эти мистические действия, события, это тоже все есть в реальности. 귀신의 역사도 실제하는 거예요. Также действия бесов есть в реальности. 그러니까 이거를 우리가 지금 내가 경험하지 않았다고 해서 없다 이렇게 얘기하면 안 돼요. Если мы не познали это на личном опыте, то нельзя утверждать, что этого не существует. 이런 얘기를 했을 때요, 눈이 반짝반짝하는 사람들이 있더라고요. А когда я начинаю говорить об этом, есть люди, у которых начинают бегать, блестеть глаза. 제가 귀신 얘기 딱 했더니 옛날에 권호경 집사님이야. 권호경 집사님이 눈이 바짝바짝하면서 목사님 내가 그 할 얘기가 많다고 그러면서 쫙 얘기하더라고요. 자기는 본다는 거예요. Вот однажды я тоже начал говорить во время проповеди про бесов, и один старший диакон, он прям забегал там, у него глаза заблестели, и он говорит, что у меня много есть, что я хочу сказать про бесов. Это значит, что он испытал это. 전에 제가 얘기 안 했습니까? 선거에서 메시지 하러 갔는데 그 남자가 그냥 계속 귀신이 12시 되면 보인다는 거예요. 그것 때문에 참 미치겠다는 거예요. 그때 보니까 귀신도 그냥 둥그런 눈깔 귀신이래. 근데 난 또 세상에 그런 귀신은 또 처음 들어봤네. 아, 저런 귀신이 있구나. 저는 나 안 보이지만 사실적으로 얘기하는 거예요. 그 집안이 아주 난리가 난 거예요. 그 귀신 잡는다고 온몸 다 때려 부셔가지고. 실제 하는 겁니다, 그게. Вот однажды я тоже ходил в одну семью на проповедование и начал говорить про бесов. Но один человек, он начал говорить, что на него сейчас действуют бесы, что у бесов такие круглые глаза. Я, конечно, сам этого не верил, но говорил об этом. И эта семья, она тоже поверила в это. И потом они начали там делать все, чтобы изгнать этих бесов. 전에 광덕산 밑에 있는 어떤 학생, 그 할아버지가 자기 마음에 들어와가지고 자기 영혼 속에 들어와 자기를 지배하고 있다는 거예요. 그래서 할아버지 목소리 냈다, 아이 목소리 냈다. 자기는 미치겠다는 거예요. 실제 하는 겁니다, 그게. Также один ребенок, он говорит, что дедушка вселился в него, и поэтому, когда он говорил, он даже понимал, это он или его дедушка, и он говорил, что вот с ума сходит из-за этого. Это все есть в реальности. 이런 영적 사실을 사실적으로 설명하는 것은 성경밖에는 없습니다. Для того, чтобы объяснить конкретно эти духовные факты, нужно читать Библию, потому что только Библия говорит об этом. 그러니까 하나님의 말씀을 부정하는 사람은요, 그런 일들을 겪지만 감당할 수가 없는 거예요. Люди, которые противятся Божьему Слову, они, конечно, может быть, и испытывают это в своей жизни, но они не могут превзойти все это. 사무엘상 19장 9절에서 10절에도 이런 말씀이 있습니다. Первое Царство 19:1-9. 사울왕이 도저히 있을 수 없는 짓을 하는데 다윗이라는 자기 사위를 그렇게 죽이려고 막 창 던지고 하는 거예요. 그것을 성경은 이렇게 얘기합니다. В Библии говорится про царя Саула, что он хотел совершить вообще необдуманный поступок, он хотел убить своего зятя Давида. 사울왕이 악령에 잡혀버렸다 이렇게. Что про это Библия говорит? Говорится, что злой дух был на нем. 여러분 우리가 부활을 믿는다고 하는 건 단순히 죽은 다음에 나중에 천국 가겠지 그런 수준의 이야기만은 아닙니다. 그것도 포함되겠지만요. Если мы с вами верим в воскресение, это не значит, что мы просто умрем и пойдем в Царство Небесное. Мы не должны останавливаться только на этом уровне. 부활신앙이라고 하는 것은 지금 만물을 복종케 하시는 하나님의 그 능력과 권능이 실제 우리와 함께 한다는 것을 설명하는 것입니다.
Вера в воскресение заключается в том, что мы в реальности видим то, что сокрушается власть сатаны, который имеет державу смерти, силой покоряя во все. 이거를 믿지 않는 사람들은요, 자기가 열심히 살면은 될 거라고 생각해요. 자기가 최선을 다하면 자기는 아무 문제 없어요. 아닙니다. 어느 날 갑자기 들이닥치는 재앙과 저주는 막을 수가 없습니다. А люди, которые не верят в это, они думают, что если они будут прилагать свои усилия, старания, то у них все будет хорошо, то решатся все проблемы. На самом деле это не так. Если люди не верят, то они впоследствии сталкиваются с бедствиями, с проклятиями, которые не в силах остановить. 제가 최근에 이렇게 좀 겪은 분 중에 한 분이 본인은 이렇게 신앙생활 했을 때 영적인 거 잘 몰랐대요. 모르고 관심도 없고. 근데 이 사람은 그냥 교회가 좋고 말씀이 좋고 예배가 좋고 해서 그냥 신앙생활을 한 거예요. В последнее время я встречаюсь с одним человеком, который сам говорит, что не понимает, в чем заключается духовный мир, не понимает духовно, но потому что ему нравится ходить в церковь, нравится слово, поэтому он просто ведет верующий образ жизни, приходит в церковь. 근데 그때는 뭐 이렇게 여러 가지 이렇게 이런 일 저런 일이 있어도 그 문제가 막 죽을 것 같거나 망할 것 같거나 이런 정도가 아니었다는 거예요. 그냥 또 시간 지나면 잘 풀리고. 근데 어느 날 이분이 아유 뭐 교회가 다녀봐야 다 쓸데없고 신앙생활 해봐야 다 불필요하다. 그래서 그만둬버린 거예요. 왜? 뭐 큰 차이가 없네 하고. 이렇게 완전히 이제 하나님과 그야말로 관계 자체를 아예 그 흐름 자체를 끊어버린 거죠. И потом вот однажды он подумал, что хожу я в церковь, не хожу в церковь, проблемы появляются, проблемы разрешаются, нету никакой разницы. И можно сказать, что однажды вот он просто положил конец отношениям с Богом. 그러면서 그 가정에 들이닥친 재앙이 막 그다음부터 감당할 수 없는 거예요. 시간 가면서 계속 지금 완전히 무너져 있는 모습을 보게 됩니다. И потом вот он сам говорит, что сейчас они находятся в полном отчаянии. Их семья полностью разрушилась после этого. 본인은 잘 모를 거예요. 왜 내 인생이 이렇게 안 됐을까? 왜 이렇게 내 인생은 이렇게 완전 실패 속에 빠져? 본인은 모를 겁니다. 그게 뭐냐면요. 어떤 흐름 속에 있느냐 하는 거거든요. 이걸 본인이 잘 모르는 거예요, 지금. А вот этот человек, он сам даже не понимает, почему он оказался в такой ситуации. И, скорее всего, он вообще даже не понял, что с ним происходит. А это значит, что он вообще не знает, в каком течении он находится. 우리는 고백해야 됩니다. 지금이 가장 축복된 시간이라는 걸. Поэтому нужно исповедовать, что сейчас это самое благословенное время. 뭐 예수님 믿는다고 해서 뭐 갑자기 뭐 떼돈이 생긴 것도 아니고 그 믿으나 마나 뭐 착각입니다. 안 믿어보세요. 어떤 일이 오나. 그건 감당할 수 없는 문제가 옵니다. 지금이 가장 행복한 시간이에요. И, конечно, вы можете сказать, ой, ну подумаешь, там веруешь в Иисуса, какие там изменения есть, что лучше стало. Но если вы не будете верить, вы посмотрите, что произойдет в результате. 그래서 고민을 하든 걱정을 하든 염려를 하든 이 말씀 속에 있으면서 하시는 게 좋습니다. Но даже если у вас есть переживание, беспокойство, то лучше находиться внутри Слова. 그러면 그 고민과 걱정과 염려는요 어느 정도 통제가 돼요. 근데 이 말씀의 흐름을 떠나버리면 그 다음부터는 통제 자체를 할 수가 없습니다. 그건 엄청난 차이입니다. Когда вы находитесь в Слове, у вас появляются заботы, беспокойства, переживания, вы все это превосходите. Но если вы не будете находиться в Слове, сами заметите, что вот эти бедствия, проклятия не разрешаются. Вы не сможете превзойти эти переживания и заботы. 하나님은 산자의 하나님이시에요. Бог – это Бог живых. 그러니까 영적으로 살아있는 사람에게 하나님은 정말 결정적인 의미가 있는 겁니다. Для людей, которые духовно живые, Бог имеет очень важное значение. 하나님을 완전히 부정해버리면 흑암의 공격을 막을 방법이 없습니다. Но у человека, который отступает полностью от Бога, нет пути, чтобы остановить эти бедствия, проклятия, которые надвигаются на него. 다른 말로 말하면 하나님의 도움이 내게 미치지가 않아요.
Другими словами, Божья помощь не распространяется на такого человека. 그래서 우리 인생의 가장 중요한 출발이 뭐냐? 구원부터 받아야 됩니다. Поэтому что самое важное в нашей жизни? Сначала мы должны получить спасение. 그게요, 구원부터 받는다는 게 당장 어마어마하게 인생에 막 갑자기 대변화가 일어나고 있는 건 아닙니다. 재앙을 막을 비밀이 생긴 거예요. А если мы получим спасение, это не означает, что моментально произойдет какое-то огромное изменение, но это значит, что у нас будет тайна, чтобы остановить эти бедствия. 흑암을 막아낼 방법이 있는 겁니다. У нас будет метод предотвращения тьмы. 여러분, 내가 막을 방법을 가지고 있는 것과 막을 방법이 아무것도 없는 것과는 천지 차이입니다. Когда у нас есть метод предотвращения тьмы, и когда у нас нет этого метода, то это как разница между небом и землей. 그래서 예수가 그리스도라고 하는 이 놀라운 사실을 인정하는 것부터, 이걸 믿는 것부터 우리의 인생의 모든 것들은 근본부터 변하기 시작하는 거예요. И поэтому с того момента, когда мы начинаем верить, что Иисус есть Христос, когда мы начинаем признавать этот факт, с этого момента в нашей жизни начинаются изменения. 구원의 시작은 말씀을 듣는 데부터 시작합니다. Начало спасения начинается со слышания Слова. 그 로마서 10장 17절에다 보면 말씀을 들어야 믿음이 만들어진다 이렇게 얘기하거든요. Римлянам 10:17 говорится, что вера от слышания. 그래서 지금 당장 안 믿어줘도요, 말씀을 듣는 자리에 있는 것 자체가 은혜가 시작된 거예요. Пусть даже если у вас сейчас нет веры, но если вы находитесь на месте, где вы можете услышать благую весть Слова, тогда это есть начало получения благодати Божией. 그래서 말씀 듣는 거 힘들거나 지루하더라도 그냥 와서 그냥 앉아 계신 것이 복입니다. И поэтому, даже если вам надоедает слушать Слово, не нравится слушать Слово, несмотря на это, приходите, слушайте, получайте благодать. Это есть начало. 졸더라도 교회 와서 조는 게 훨씬 축복입니다. Даже если вы спите, то спите в церкви. Вот это благословение. 이왕에 먹는 밥, 교회 와서 말씀 듣고 먹는 밥이 훨씬 축복됩니다. И чем вы дома будете обедать, приходите в церковь. От этого вы больше благословений будете получать. 왜냐하면 그때부터 하나님의 은혜가 내게 임하기 시작하고요. Почему? Потому что именно с этого момента на вас начинает сходить Божья благодать. 그러던 어느 날 그 그리스도가 예수가 그리스도라는 사실이 믿어지는 은혜가 내게 체험되기 시작할 것입니다. И однажды настанет день, когда вы испытаете, что Божья благодать, понимание Божьего Слова сходит на вас. 그래서 에베소 2장 8절에 이런 말씀 있잖아요. Ефесянам 2:8. 너희는 그 은혜로 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 받았다. 이렇게 나와요. Ибо благодатью вы спасены через веру. 자, 은혜가 임하면서 믿음이 만들어질 것이다라는 거죠. Это значит, что вера в вас появляется, когда сходит на вас Божья благодать. 그러면 그때부터 나의 영은 산자가 되고 하나님은 나의 하나님이 되기 시작하는 겁니다. И тогда ваш дух оживляется, и тогда Бог становится вашим Богом. 이때부터 하나님이 내 안에 주님이 성령으로 나와 함께하기 시작하는 거예요. И тогда с этого момента Господь Святым Духом начинает пребывать внутри вас. 그래서 요한일서 5장 12절에 이러잖아요. 아들이 있는 자에게는 생명이 있고 이렇게 나옵니다. 그때부터 내 인생은 달라지기 시작하는 거예요. 1 Иоанна 5:11 говорится, что имеющий сына имеет жизнь. Вот именно с этого момента начинается изменение вашей жизни. 요한복음 14장 20절 이렇게 말씀하고 있어요. Дальше от Иоанна 14:20. 그날에는 내가 아버지 안에 너희가 내 안에 내가 너희 안에 있는 것을 너희가 알리라. А в тот день узнаете вы, что я в Отце моем, и вы во мне, и я в вас. 사실 우리 인생에서 가장 큰 축복은요, 하나님과 내가 함께 있는 겁니다. На самом деле, самое наивысшее благословение в нашей с вами жизнях – это то, что Бог пребывает вместе с нами. 물론 문제도 일어날 수 있고 사건도 일어날 수 있고 여러 가지 일도 일어날 수 있습니다. Но, конечно, могут появиться проблемы, могут произойти различные события. 그러나 하나님이 함께하면 그
그것은 나를 망하게 하는 도구가 될 수 없어요. Но если Бог будет вместе с нами, то все это не приведет нас к падению. 그래서 말씀을 이제 마무리하면서 여러분에게 세 가지를 당부하고 싶습니다. Подведу итог слова заключения, и в заключение хочу сказать вам три вещи. 세 가지의 하나님의 절대 언약을 붙잡고 오늘을 살라 말입니다. Я желаю, чтобы вы взялись за три вещи, как за Божий завет, и с этим жили сегодня. 자, 하나님의 절대 언약 첫 번째는 뭐냐? 구원받은 성도는 절대로 망할 수 없다라는 겁니다. Первое, абсолютный Божий завет заключается в чем? В том, что верующие, с которыми Бог пребывает вместе, никогда не придут к падению. 여러분 구원받아도 문제도 오고 사건도 일어나고 핍박도 일어나고 어려움도 오지요. 그러나 그것이 나를 망하게 하지는 않는다라는 거예요. Вы получили спасение, но к вам могут прийти проблемы, события, гонения, страдания. Но все это никогда не приведет вас к падению. 여러분 이게 작은 차이가 아닙니다. 어마어마한 차이예요. Это не маленькое различие. В этом заключается очень огромное различие. 구원받은 성도는 절대 망하지 않는다. 첫 번째 이 절대 언약을 여러분이 굳게 믿으시길 주의 이름으로 축원합니다. Спасенные Божьи чада никогда не придут к падению. Поэтому именем Господа я благословляю, чтобы вы крепко взялись за Божий абсолютный завет. 두 번째 절대 언약이 있어요. 기도하는 성도는 흑암이 이길 수 없다라는 겁니다. А второй абсолютный Божий завет заключается в том, что когда Божье чадо молится, тогда тьма не может одолеть его. 기도라고 하는 것은 마치 바닷속에 있는 그 물 흐름과 같은 거예요. 바다는 겉으로 보면 가만히 있는 것 같지만 그 물 속은 엄청난 힘을 가지고 움직이고 있거든요. 기도는 바로 이와 같은 겁니다. А что такое молитва? Молитва подобна огромному морю. На первый взгляд кажется, что вода в море бездейственна, но на самом деле в воде сокрыта огромная сила. Вот такая же и молитва. 여러분이 기도하면 우리의 인생은 아무런 변화가 없는 것처럼 보일 거예요. 그러나 아닙니다. 보이지 않는 내 인생의 향방은 바뀌고 있는 거예요. Когда вы молитесь, кажется, не происходит никаких изменений, но на самом деле, когда вы молитесь, происходит огромное, величайшее действие изменения вашей жизни. 그래서 기도하는 사람을 흑암은 절대로 이길 수 없다. И поэтому тьма никогда не сможет одолеть человека, который пребывает в молитве. 자, 세 번째 절대 언약이 있습니다. Третий абсолютный завет. 전도하는 성도만이 세상을 바꿀 수 있다. Только верующие, которые идут на проповедование, могут изменить этот мир. 여러분 세상을 바꾼다고 하는 게 우리의 막 노력과 열심 가지고 되는 것 같지만 그 잠깐 되는 것 같지 안 변합니다. 근데 이 전도라고 하는 것은요. 세상의 모든 흐름을 뒤바뀌는 힘이 있어요. Конечно, мы можем изменить мир, но это временно, это проходящее. Но если мы будем проповедовать, то мы навсегда сможем изменить мир. 세상을 바꾸는 유일한 방법은 복음을 전하는 겁니다. Единственный метод изменения этого мира – это благовествование. 여러분의 가정, 여러분의 현장, 여러분의 후대 복음을 전하세요. Поэтому ваши дети, ваши семьи на местах действия, вы должны благовествовать. 그것만이 바꿀 수 있는 힘입니다. Только в этом заключается сила изменения мира. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 하나님은 산자의 하나님이시라고 말씀하신 그 말씀이 나의 하나님으로 고백되니 감사합니다. Бог, Ты дал нам слово о том, что Бог – это Бог живых. Сделай так, чтобы это слово стало моим словом. 절대로 망할 수 없는 신분을 갖게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты дал нам статус, что мы никогда не придем к поражению. 흑암을 결박할 수 있는 기도의 능력을 갖게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты дал нам силу молитвы, чтобы сокрушать тьму. 세상을 바꿀 전도의 비밀을 알게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что дал нам возможность поставить тайну проповедования для изменения этого мира. 이 놀라운 언약의 사람으로 나의 인생을 새롭게 할 수 있도록 축복하여 주옵소서. Ты благослови наши жизни, чтобы мы могли заново находиться в этих великих благословениях. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
아멘. Молясь именем Иисуса Христа. Аминь. 찬송가 317장 우리 부르